Значит, э, в с даты, я хочу я, я Я, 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 я Доезжаем <реклама> до, до Киева. Борются. Ем чай. В Киев у нас встречает гарной погодой. Ой, осторожно, чай Да Думаешь, что у чайочек. Пинь. Правда, может еще будете Я не немножко. Хочу. Я не хочу. Мы уже в Киеве. Чекаем на троллейбус. Мы на Пьеденном вокзале. Ми бажаємо, щоб і надалі, прийшовши до нас, у вас був гарний настрій, у вас була посмішка на устах, щоб ви гарно себе почували, щоб всі ваші плани реалізувалися, намічені плани і Греції, і Римі були проблеми зі здоров'ям і рухом. І ось грецький філософ Аристотель стверджує що нічого так не руйнує здоров'я людини, як її фізична бездіяльність. Людина повинна рухатись. Тому давайте не будемо приймати пігулки, купувати пігулки, лікувати з пігулками, а будемо займатися рухом. Ці большим для нас праздником. Тому що, мабуть, як для многих із вас і для мене наша федерація це вже спосіб життя. эти два дня в неделю, эти наши мероприятия по праздники, выезды, это уже часть жизни, и этого никак нельзя изменить. Ну, такой светлый день, не хочется заниматься формалистикой, там подсчитываться, что сделано, что переделано, все на лицо. Федерация растет, мы крепнем, здоровеем. Есть, конечно, некоторые моменты, и у меня бывают, Пол полгода, наверное, февраль месяц. Но я больше чем уверен, если бы не ходьба, я бы не смог бы так восстановиться от инсульта, как мне это удалось сделать сейчас. Большое вам всем спасибо за то, что вы есть, что вы поддерживаете все наши начинания. И никакой казан, никакие мероприятия без вас были бы невозможны, потому что все бы это просто, как говорится, был пустой звук. Спасибо вам еще. Еще раз поздравляю. Снова. А радість довголіття от верни собі здоров'я знову, щоб жити легко, без турбот. Людина має сотні м'язів, і хай вони працюють разом. І сім котів постажи ліс, такий у нас метаболізм. Е, ще ворог є прохідниця спортивною ходьбо, ходьбою йти. І спокійна, і щасниця вперед до світлої мети. У нас сведе, веселий <пасали> вчитель, в тому світі чемпіон. У вас ходьби навчити віддати зцілення закон. Ось вдягаємо е, жовтий одяг, щоб сонце відчувати в собі. Живий колюємо одяг і віддаємо заходь. И деревья и листва обретают, А мы снова такие шустрые, Безмятежно, как в детстве играем. А кто скажет, что мы не дети? Ну, заслепшая, правда рано, Испытавшие все на свете, Вдруг попали в ряды ветерана. Нам еще бы играть, веселиться. Но вокруг все такие серьезные, С этим нам никогда не смирится. Пусть болтают, что мы уже взрослые. Да, мы выросли телом и духом, Но в душе безнадежно романтики, и готовы дружить с винипухом, и на коклах завязывать бантики, и как в детстве на ручки с нестарыми, молодыми, светлыми лицами мы пойдем с медалями парами. Слава Богу, и паралимпийцами говорят, что прошло наше время олимпийцами стать настоящими, а мы снова в седло. Ногу в стремя, а мы снова, как Птицы парящие, как в юности сердце заходится, и трава под копытами смятая, и неважно, какая там молодость, третья молодость, молодость пятая, далеко нам еще до финала, и не время зализывать раны. Нам всегда и всего будет мало. Мы не старые, мы ветераны. Який попробуєте? А кий. ти сахар не дала. А ось омед є. А сахар? Що Даю сахар. Ми сахар, в гостях хвилини воєнно, ви прийшов вже вечір. Ну, попробуємо чашечку того, то чашечку того, що краще подобається. Так, ви так, да, що краще подобається. Дивіться, оце я даю сюди ложечку. Це цукор, щоб ви знали. Натуральний природний. Ку... Umas... не а це цукор. Э -э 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 -э. Наташа, поранившая ногу, хоть поверьте, хоть проверьте, это было как во сне, наши принцы, не предлагали руки мне,

с 30 медалями представьте себе как, нельзя, как можно было не остаться в группе когда э, перед вами женщина с 30 медалями э, всего совета ну, не она на первую тренировку мира, пришла да? Мира, да, да. Мира. и как она просто объясняла как она дошла до такой жизни <связь> <связь> да. вот и, и мы поняли, что мы, мы тоже что-то можем. Мы будем э, рекорды какие-то ставить. Э, в общем, это было что-то необыкновенное. Очень тепло нас приняли... Э,

Конечно, жаль, конечно. <Психо -посреская> жаль, а все э, э, В общем, жаль, конечно. И практически вот когда придешь и думаешь, с кем разговаривать, один Ой, совсем ой, ой. Ой, ой. сторожил. Ветераны. Да. Ну, во всяком случае, э, очень приятно, все эти годы было. И, э, э, да, ну, детали одну. Э, я каждый раз бегу на тренировку, а, а бабоньки сидят на скамейках. Смерть. О, уже Смерть побежала. Уже куда-то. Аснись, куди тир. Що ти розміриш, наш це вот это вечера, Я хочу стражили, де були такої томат. Бо любов врятує нас від зіла і скверни. На цвіту чорні хмари рожене. О, дай же, Господи, нам всем любовь, дай каждому и не забудь меня.